Привет! Сегодня вопросик такой еще один будет. Вернее, не вопросик, а видео. Стук в грандиксе вверху опоры. У меня была до этого, я делал тоже видео, менял опоры. Вот, вроде как стука не было, да, но стук этот обратно же в верхней опоре. Что-то тарахтит. Я уже поменял опорный подшипник, опоры старые поставил, там уже новые, старые, там что-то крутил. Вот, ничего не выходит, немножко проехал и обратно начинает тарабанить. Вот, я уже что только не делал, обратно он стоит, обратно снимаю, одеваю. А потом раз, думаю, да что такое, тарабанит вверху. Я когда начал закручивать, смотрю, а у меня в опоре резина, вот эта резина, она прокрутилась как-то вместе со штоком, когда я затягивал верхнюю опору. А когда я пригляделся, когда начал машину хорошо сильно качать, то резина в опоре, именно резина в опоре, я смотрю, она ходит, она стучит. Вот это миллиметр какой-то, миллиметр. Из-за этого идет верхний стук. Ну что я сделал? Я взял, разобрал опору. Вот она, опора. Она в идеальном состоянии, резина, нигде не порвана, нигде ничего. Ну, тут немножко ржавчина. Вот, получается, она ложится вот так. Вот. Сверху вот это. И все. Опора там нормальная. И получается, вот эта вот резина, которая, она гуляет в этой чаше. Вот. В этой чаше гуляет и идет верхний стук. Думаю, да ё-моё, да сколько можно. А теперь все, что я хочу сделать. Сейчас я его вытяну. Я сейчас сюда, вот туда вот, подложу резину. То есть, резина какая будет? Резина будет состоять, наверное, с транспортерной ленты, но сделаю так, чтобы немножко она была, ну, миллиметра 2-3 я ее туда уложу, и чтобы она упиралась. Видно, вот эта вот опора, она со временем, когда она была новая, да, она не стучала, а теперь, ну, она подвыработалась, может быть, резина усохла, может быть, и вот это вот, она, вот этих вот пимпочек, ей не хватает, чтобы удержать, и она вот это вот ходит, и она там вот это вот стучит. Потому что если плотно она вот сидела, вот здесь плотно, да, вот она плотно, вот, то здесь рыжего нету, то есть ржавчины. А если она здесь ходила, то есть она была не плотно, да, здесь ржавчина будет, а здесь. Из-за этого стук, блин. Вот я сейчас сюда положу резину, ее поставлю, болтами сожму болтами, обварю, 3 прихватки сделаю. Или сожму ее на прессе. Сожму на прессе, 3 прихватки сделаю и буду ставить. Вот это, я думаю, это 100%, вот эта вот опора, она мозги парит у нас, тарахтит где-то вверху, где-то дребезжит. Уже всю ходовку перерыл. Сейчас сюда резиночку. Вот. Или вот у меня есть старые опоры с этого идут, с Авео, Шевролета. Сейчас, может, или здесь резинку вырежу. В общем, посмотрю, чтобы ее можно было уложить вот в это вот кольцо. Вот сюда вот уложить. Чтобы вот это она тарабанила. Вот эта вот часть. Вот. Потому как вот это край, оно стоит четко. Вот. Вот сюда, под самый этот край она стоит вроде как четко. А вот это вот оно ходит, из-за этого она вот. Вот сюда упирается шток. И сама она вот так вот в этой чаше ходит. Из-за этого идет такой стук. Вот такая вот история. Сейчас буду... Так, ну вот, получается, вот это у меня отбойник с Ланоса. Я верхушку срезал. Вот этот нам часть надо. Но я так прикину. И вот, получается, я срезал верхушку. Вот он. Этого достаточно, чтобы уложить ее сюда. Смотрите, зазор небольшой. Честно, вот зазор небольшой.
Сейчас вот так зажму. И вот тут обварю, вот тут чуть, вот тут прихвачу и вот тут прихвачу. Вот так зазор, да. А если я ее сейчас под пресс, вот, и все. И получится, мы выберем здесь зазор. Как бы тут железа такого нету, да, чтобы оно не амортизировало. А вот этот вот зазор, этого будет достаточно, чтобы она не тарахтела. Так, я ее приварил. Хорошо болты. Вот болты обварить. Вот здесь прихватил. Вот прихватил. Вот. Потом вот здесь прихватил. Вот прихватил. Болты. Вот она резиночка. Вот. Я уверен на 100%, что стука теперь не будет. Вот, она сжалась, теперь она будет ходить, у нее, у нас зима, красиво на 2 дня вышла зима. В общем, вот такая вот история. Отбойник у нас с Ланоса, передние стойки. Вот сейчас поставлю на левую сторону. Это она старая. Есть тоже запасная, она старая, тоже хорошая, тоже в принципе можно это все выбить, подложить и восстановить. В общем, вот такие вот дела. Некоторые скажут, что можно купить и не морочиться, да я понимаю это все. Не всегда наши желания совпадают с нашими возможностями, как говорится. В общем, вот такие вот дела. Поставлю, потом скажу. Поставил. Вот сейчас еду. И что хочу сказать. Я победил. Я иду праздновать. Она мне мучила, падла. Я не знаю, сколько она мне мучила. Сколько этих стоек поразбирал у себя. Я уже за 10 минут стойку разбирал. Все, я это действительно победил. Вот, иду праздновать. Коньячка я выпью обязательно. Все, пока всем. Всем пока. Всем хорошего настроения. Если что, спрашивайте.